honestly, I don't care. I don't care. I don't care, care, care that she's cool, funny too, pretty hair. It almost seems to me you're on jealousy, but please, there's no need. I don't care. Couldn't care less, I swear. I'm in paradise, do my thing, not thinking twice. Guess it hurts for you to see that. Слушайте, я уже дома, какая классная погода. Прям, знаете, действительно, видимо, бабье лето, погода просто супер. Я одела жилетку, потому что я рано утром замерзла. Думала, будет холодно, а такой кайф. Вообще песня. Я тут выставила свои цветы прям на кухне, полила их, помыла. Вот что-то мне не нравится. Этот цветочек, кстати, он с маленького такого вот росточка, вон видите, как вылазит, вылез, ну что-то пожелтел. Это хоста. Я ее занесла домой. Ее по большому счету нужно садить в землю. Здесь хосты очень популярны, они возле каждого частного дома. Вот, но я, естественно, садить ее не буду. У меня есть большие горшки. Я хочу их покрасить, потому что они черного цвета, и посадить в следующем году на балконе. У меня будет эта хоста. Девчонки, вот этот цветок, я опять забыла, как он называется. Он такой вот тоненький, видите, даже не фокусирует. Мне сказали, что его нужно пересадить в маленький горшочек. Но я-то его только пересадила в большой, ну не только. В общем, короче, он, видимо, пошел в корень, а не... Надо поставить что-то, чтобы он у меня не падал. В общем, но я все равно жду, что он немножко отрастет и все. А это у меня банановое дерево. Нет, надо аккуратно ножничками срезать. Тоже нужно будет пересадить. И у нас в зале прям хорошо растет этот замиокулькас. Он просто, вот знаете, растет не по дням, а по часам, мне кажется. Его место, походу, вот прям для него. Здесь нет прямого солнца, но в то же время здесь не темно. И он так хорошо растет. Я вообще думаю, что его нужно будет пересадить. А как пересаживать, я не знаю. Поэтому нужно будет посмотреть все это дело в интернете. Может быть, вы мне подскажете. Потому что видите, как он растет. Вот эти вот длинненькие прям. Я его уже кручу-верчу. Вот, может так, чтобы ему солнышко было побольше. Но мне так нравится. Вот знаете, я, наверное, еще себе один возьму, поставлю, чтобы еще такой большой был. Я решила, девчонки, приготовить рис. На гарнир ничего дома нет. Осталась ложка просто картошки пюре. Вот, поэтому я решила приготовить рис. Как я его готовлю, нам так очень нравится. И дети тоже едят. У меня морковка. Я ее поджариваю на растительном масле. У меня оливковое масло. И потом добавляю промытый рис. Заливаю водой. Оно у меня закипает, закрываю крышкой, и на 15 минут на маленьком огне у меня готовится рис. Он тогда получается такой более сочный, более рассыпчатый. Я даже не знаю, хотя я рис беру вот такой вот круглый, здесь он называется рис для суши. Я длинный вообще просто в принципе не люблю, поэтому беру вот такой вот. И вот сейчас я, когда морковку обжарю, я добавлю немножко риса, тоже вот так вот немножко обжарю, все заливаете водой, и получается просто вкуснятина. Получается очень вкусный рис. У меня вот дети его даже едят. Хотя у меня Дима рис вообще в принципе не любит, но вот такой вот ест с морковкой. Можно добавить лук, можно добавить перчик, горошек, все, что вы любите, но у меня просто вот будет с морковкой. Получается просто великолепно, когда, знаете, что-то хочешь приготовить, не знаешь что, то такой вот рис меня прям выручает. Таймер пропикал, я оставляю под крышкой, не открывая. Пусть, если рис, например, не доготовился, он доготавливается, настаивается. Вот, я крышкой не открываю до того времени, как мы будем кушать. Кстати, очень вкусно получается, обязательно попробуйте. Я, кстати, заварила себе чай. Я так и пью, кружку в день, на выходных бывает 2. А так стараюсь, ну только видите, я пью такой крепкий. Сейчас еще клубничку себе закину сюда. Вот, и держусь, девчонки, не пью больше кружки в день кофе. Пока нормально. Котики мои пришли со школы. Ты скучал за мышкой? Да. У нас, как обычно, Димка с мышкой валяются обязательно. И как дела в школе, расскажи. Хорошо. Вчера Димка не ходил в школу, немножко приболел, сегодня пошел.
Соскучился? Мамушки, да. А по школе? Да? Да, сегодня бежал, говорит, я быстрее хочу в школу. Вот так вот бывает, дети хотят в школу с удовольствием. Мы после школы всегда с детьми приходим, всегда разговариваем, да? Да. Как прошел день, чем занимались, что делали. А? Третья рука появилась. Сонька балуется. Что-то так жарко, да, на улице сегодня? Ну да. Мы Шли прям было холодно, утром было как обычно, прохладно. просто элементарно, Феерично. естественно. Естественно, феерично. Никакого. А сейчас так жарко. Помогите, вылазь. Соскучились за мамой. Вы кушать будете? Обедаем? Ой, я. Рис будешь кушать? Да. Отлично. Ты что сказал, да? Что сказал? Да. Кушать, идем кушать. Рис. Да. Ставила опять себе чай. Что-то так, знаете, горло прям болит, вот гланды болят. Я прям когда глотаю, чувствую. Я не могу понять, вроде бы, ну, нос потек. Ну, короче, наверное, я все-таки заболела. Потому что у меня до этого была температура несколько дней. Я, в принципе, выздоровела. Вроде бы все отлично, все хорошо. И на тебе вот это нос. У меня, как обычно, знаете, простуда начинается. Это вот эта вот голова, нос. И сюда пошло. Чай сейчас с лимоном. Таблетки мы, короче, купили. Тоже мне девочка посоветовала. Ночные, дневные. Днем пьешь таблетки, и специально есть на ночь таблетка, тоже выпиваешь, но именно на ночь, потому что от нее просто выключает, очень хочется спать. Так что сейчас я попью чай, такое состояние не очень, и температуры нет, я, наверное, я посуду разбираю, думаю, включу камеру, поболтаю с вами. И, наверное, напущу себе горячую ванну, полежу в ванной, погреюсь. Вот. И я думаю, что все должно пройти, потому что погода такая, знаете, думаю... То жарко, то холодно, такое. Я жарю сырнички. Только что приготовила и сразу пожарю. В заморозке мне уже все закончилось, так неудобно. А еще, девчонки, кстати, знаете, что я подумала? Я вот когда делаю заготовку сырников, наверное, их нужно сразу же жарить и закидывать уже в морозилку жареными, чтобы потом быстренько разогреть. Потому что, по сути, налепить это их не проблема, а дольше жарить. Поэтому... Кто-нибудь замораживал именно жареные сырники? Напишите мне, пожалуйста. Вот, потому что, мне кажется, как блинчики, да, мы уже готовы, уже закидываем в морозилку. Вот так вот можно, мне кажется, и с сырниками тоже сделать. Сейчас быстренько пожарю. Будет у нас такой на ужин вкусный перекус. Первая партия готова. Вторая партия доготавливается. Все, гляньте, капает, кошмар какой-то. Так что, девчонки, сейчас будем мы кушать. И обязательно, да, напишите мне по поводу, можно ли их замораживать уже готовые. Димчик на футболе, пошел играть в футбол. Мы с Сонечком вдвоем. Я хочу открыть окна, немножко проветрить, чтобы зашел свежий воздух, пока мы с ней в зале. Сейчас, наверное, возьмем мышку, погуляем с мышкой, и потом я, наверное, полежу в ванной. Ходит со мной по пятам. Куда я, туда она, и куда туда она, куда я, туда она. У меня так темно, здесь свет не включен. Я, кстати, хотела приготовить еще ленивые вареники. Я ни разу еще здесь не готовила. И хочу уже приготовить морковку по-корейски. Заказала себе терку для морковки по-корейски. Так что скоро будем вместе с вами готовить. Мне интересно, что получится, потому что уксус здесь немножко другой процент. Красный перец острый я нашла, черный перец есть, так что уже прям, знаете, хочется морковки. Дима мне уже просит капусту квашеную, но здесь нет такой, знаете, для капусты квашеной я всегда беру такую как бы плоскую, большую такую капустину, плоскую, тогда получается прям очень вкусно, такая сочная получается. Здесь просто обычная круглая. Но я надеюсь, что получится. Кто, девчонки, знает, обязательно напишите мне. Вот я знаю, что мне девчонки с Америки смотрят, какую капусту вы покупаете и квасите или нет. Потому что я, кстати, видела в магазине, продается квашеная капуста. Я попробовала ее. Неплохая, но там совсем как бы немножко. Мы любим, знаете, так побольше. Поэтому буду обязательно скоро квасить. Буду с вами опять же делиться рецептами, хотя вы их уже сами знаете. Мне, кстати, писали, что еще любят мою морковку, мои вот вареники ленивые. Да, это такое, знаете, мне кажется, со мной такая небольшая ассоциация. Но кто пробовал мою морковку по-корейски, всем она понравилась. Котики, мы решили посмотреть
Каспера. Я ничего не вижу, а ты? А я вижу. I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care. 'Cause that man is trouble, you best beware. And though deep down, I know I might be. Так, ну что, продолжаем влог. Мы сегодня путешественники. Мы приехали в парк. Пойдем посмотрим. Нам посоветовали наши ребята, сказали, что здесь классно. Так что мы собрались. Как раз тут такой вот красивенный лес. И я надеюсь, мы не встретим медведей, потому что очень страшно. Единственное, что нету солнышка. Хотелось немножко, чтобы было солнце. Смотрите, для собак. В общем, изучаем местность и идем. Не, мы здесь, чтобы здесь да, какой-то подтылык, это. Мы здесь, если здесь паркинг, отель есть, здесь тоже паркинг, отель есть. Пойдемте. В какую сторону? Паркинг здесь. Паркинг. Первое у нас будет, не знаю, Паркинг. Листья уже опадают. И мне интересно, найдем мы какие-нибудь красивые деревья. Ребята едут на великах, катаются. Походу был дождь, потому что земля прям такая мокрая. договорю, это очень страшно. Дима боится медведя. Тихо! Соня вооружилась. Надо вспоминать первое выживание в джунглях. Соня, принцесса воин. Помнишь, раньше было кино? Ксения, принцесса воин. Если вы думаете, типа, Аккуратно, Соня, человек едет. Во всех фильмах все расслабляются, а потом выбегает монстр. Да? А вот трасса, видишь, походу. Стоп, нельзя отойти. Мне кажется, мы как в этих ходячих. В мертвецах. Ее не видно. Вот она. Малышка какая. Глянь, какая красивая. Только не пугайте ее. И там еще где-то тоже. Опа! ой, все. Все, испугалась. Улетела. Мы идем дальше. Мы тут надышались. У меня, если честно, уже нос заложен. Что-то горло начало болеть. В общем, мы гуляли. Здесь получается такая пешеходная тропа. И мы пошли не в ту сторону. Мы посмотрели карту, развернулись и пошли не в ту сторону. И, в общем, сейчас мы возвращаемся обратно посмотреть, что вот тут еще. Ну а вот мы дошли туда, куда, в принципе, и хотели. Классно погулять по лесу. Не хватает, то, что говорю который раз, не хватает немножко нам солнышка. Так, и тут мы пришли к озеру. Наконец-то дошли. Спасибо за идею. Держи меня. Держу. А вот я теплая. Вода холодная, если руками. Кстати, нет, здесь, кстати, купаться можно. Пошли туда, у нас столик. Ну да, здесь можно купаться. Моя
for steady ground, a place to settle down. No reasons left to find. One day I'll change your mind, and it won't come easy, but I know it's worth the fight. And I will run across the rivers, anywhere with you. I won't give up, I'll take my chances, and I will follow you through the night. I'll follow you. I make the same mistakes, forget how much it takes. No reasons left behind. One day I'll make you mine, and it won't come easy, but I know it's worth the fight. And I know you can see it too, so keep